признание планетарного масштаба. Чтобы предложить возлюбленной руку и сердце, Львовянин попросил жителей всех континентов прочесть признание на украинском языке. Ролик буквально взорвал интернет. Избранница отказать не смогла. Александра Стасишин стала первой, кому молодожены поведали историю своей любви. Я тебя люблю. Они только что вернулись из свадебного путешествия и свою историю готовы рассказать всему миру. Это была любовь с первого взгляда. Через неделю после знакомства 22-летняя Юлия переехала из Одессы во Львов к Юрию. Оригинальное признание парень готовил 4 месяца. Написал текст на украинском языке и попросил прочесть построчки незнакомых людей со всех континентов. Признается, организовать все было очень непросто. Написав э, текст англійською мовою, для того, щоб вони розуміли про що говорять. Написав транскрипцію з української на англійську мову на, на латиницю і э, на диктофон записував повільно, щоб вони могли сприйняти на слух. Нескольких учасників необичного признання Юрій знав лично. познайомився, коли путешествував по а Остальные – случайні люди. Правда, було дуже очевидна, дуже красиво, і що головне дуже ефективно вийшло. в зговорі з Юрієм була подруга Юліана. Він на весь світ голосно крикнув, сказав про свою любов. Більше того, з огляду на ті події, які зараз відбуваються в Україні, він зробив це дуже патріотично, дуже так по-українськи. Юля признається тогда в ресторані. Даже не поняла, що ролик на екрані для нее. Очнулась, коли Юра уже стояв на коліні з кольцом. Для меня уже потом пришло осознание того, что было столько подключено людей, все страны, континенты. Пара оформила отношения в ЗАГСе, а вот венчание и свадебный банкет планируют отгулять в следующем году. Обещают, они будут не менее оригинальными. Из Львова Александра Стасишин, Василий Скопик, События, Канал Украина.